Смотрите, молодая мать, постарела мать за много лет, а вестей от сына нет и нет, но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать, и на что надеется она. Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько их в то дальнее село, мальчиков, безумных, Пришло. Раз всего прислали по весне фильм, документальный, о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал, кто познал войны, и кто не знал. Перед горькой памятью русской развивалась ненависть векой. Трудно было это вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг и пронесся материнский крик. «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сын он слышать мог, Он рванулся из траншеи в бой. Стала мать прикрыть его собой. Все боялась, вдруг он упадет. Но сквозь годы мчался сын вперед. «Алексей!» — кричали земляки. «Алексей!» — просили. «Да беги!» Кадр сменился, сын остался жить. Сыне, повторить. И в атаку снова он бежит, жив, здоров, не ранен, не убит. Дом все не чудилось ему, все ждала. Вот-вот, сейчас, в окно, посреди тревожной тишины, постучится сыном своим.